Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Ее послевкусие от тебя. Давайте-ка посмотрим. Может быть, она о чем-то жалеет, да? Что-то она поняла, решила для себя, да? Давайте-ка заглянем немножечко. Как всегда, для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на канал и смотрим сейчас, в каких энергиях вы находитесь. Вот вы знаете, вот вы уже сразу же показывает мне Таро. Вы надеетесь на светлое будущее. Вы вот, знаете, вы как будто вот выглядываете уже свою новую женщину, новую половинку, да, вы ее ждете всей душой, всем телом просто. Вам настолько сильно хочется быть вот именно уже с новой женщиной, да, вы устали как-то от вот этих вот мыслей о прошлом. Они вам, может быть, даже до сих пор некоторым не дают покоя, да, вот. Вы устали, вы как будто боретесь сам с собой, вам и хочется забыть прошлое, но у вас это, может быть, плохо получается. И вы очень хотите уже наконец-то встретить ту единственную новую женщину, да, которая подарит вам новое счастье. Но в то же время вы очень боитесь этого. Вы боитесь, знаете, вот будущего своего. Вы не знаете, как будет, что будет, да. Вам вроде бы хочется новую женщину, но вы как-то опасаетесь, да, а получится ли, а не предаст ли она, да. У кого-то, может быть, комплексы какие-то проигрываются, да, потому что некоторые женщины, расставаясь, они очень любят сказать какую-то гадость, да, может быть, специально даже сказать, просто для того, чтобы обидеть мужчину, да, чтобы опустить его ниже плинтуса. Особенно это могут быть шутки ниже пояса, да, вот я уже говорила об этом в некоторых своих видео. Женщина может сказать какую-то обидную гадость вот именно по поводу интима, да, а это очень и очень болезненно для любого мужчины, даже для самого сильного мужчины это довольно болезненный удар, да, вот если женщина скажет, там, ты никакой, да, там, либо у тебя и то не так, и то не так, да, ну, как бы мужчина не хорохорился, но это довольно такой серьезный удар и откладывается в подсознании причем. У некоторых даже могут быть после этого проблемы в интимной жизни с другими женщинами. Поэтому нужно задуматься, да, может быть, кому-то сходить даже к специалисту, да, если у вас есть такой комплекс, если есть какой-то страх, да, может быть, вам профессиональная помощь уже нужна. Так, смотрим дальше. Что еще в вашей жизни происходит? Вот знаете, у вас был период, который, да, вот вы его хотите забыть как страшный сон, период вранья, очень тяжелый период агрессии вот вашей женщины, которую вы любили, боготворили, да, которую вы, может быть, кто-то осыпал деньгами, да, ну, в меру своих возможностей, подарками и так далее. Ну, то есть такой довольно сложный период был, и вы сейчас вот стоите, знаете, как на распутье. Вот хочу новую, хочу другую любимую. Но старую, прежнюю свою бывшую женщину вы еще, может быть, еще не в силах забыть. Итак, какая женщина к нам пришла на расклад сегодня? Женщина, знаете, которая... Вот она как-то живет так по жизни, вот хочется сказать, что она сплошная ходячая агрессия. Она то ли злая такая вот сама по себе, либо же обозленная на всех и на все. Вот как-то она так живет, знаете, все ей должны. Все должны крутиться вокруг нее. То есть она такая вот, она не опустится, чтобы ради кого-то что-то, да. Ну, может быть, ради детей, и то не всегда она может там чем-то пожертвовать. Женщина, которая полна какого-то, знаете, вот в ней, наверное, больше мужских энергий. Может быть, даже вот какой-то мужской такой сильный, властный характер, может быть. Либо же вспыльчивый характер, да. Женщина, которая, вот знаете, она не раз порывалась, в общем-то, написать вам. Может быть, у некоторых из вас проигрывается, что даже она писала вам.
У нее сейчас в жизни вот какая-то тупиковая ситуация. И, скорее всего, она касается либо же работы, либо финансов. Давайте-ка уточним, что за тупиковая ситуация. Вот она сейчас вот чувствует себя очень одинокой, агрессивной, одинокой, и ей хочется семьи, ей хочется любить и быть любимой, но где же взять того единственного, да, который будет ее боготворить? Женщина, которая, знаете, вот она, наверное, все-таки привыкла, чтобы ее завоевывали. Вот она привыкла как-то по жизни, может быть, даже до вас еще, она разбивала мужские сердца. Для нее расплюнуть, что-то сказать обидное, неприятное мужчине. Ну, то есть это в порядке вещей. Она даже как-то, ну, угрызений совести у нее нету. Она очень активная дама, очень ревнивая. Такая вот, знаете, хочется почему-то сказать фурия гарпия на нее. Ну, такой характер очень непростой. С такими женщинами довольно сложно, довольно непросто жить. И вот она периодически, знаете, вот ей хотелось написать вам. Вот ей очень хотелось написать. Давайте-ка сейчас уточним немного, сдвинем это все сейчас. И мы сейчас посмотрим, почему же она все-таки решила о вас вспомнить, да, может быть, что ее гложет, может быть, ностальгия. Вот знаете, да, вот ей хочется новой любви. И она почему-то вот вспоминает вот ту любовь, которая была у вас раньше, да, вот такое вот своего рода послевкусие. Она теперь, знаете, вот в жизни у нее, да, у нее были мужчины после вас, естественно, да, пусть даже это какие-то легкие отношения были, но вот она все как-то сравнивает с вашими отношениями. Сознательно это, либо же подсознательно. Но вот она все сравнивает так, как было вот в вашей любви, да, как было в ваших отношениях, но в начале, да, потому что, ну, в начале у вас было довольно-таки все неплохо, пока не появился, скорее всего, третий лишний, я так подозреваю. И все пошло не так. Да, у вас трещина, в принципе, с ней проигрывается. Она уже как-то вот ну, не изначально, но был момент, когда пошла трещина в ваших отношениях, а потом уже начали появляться вот эти все третьи лишние. Это не в один момент все случилось. Ну, сейчас мы не об этом, да. Вот она как-то сравнивает вот других мужчин, может быть, вот свои другие отношения после вас. Она хочет в чем-то, чтобы было так же, как было с вами. Вот это, знаете, вкус любви, вкус, когда тебя мужчина любит, боготворит, причем любит по-настоящему, вот как это делали вы. Ей хочется снова такого же встретить, но ей пока такой не встречается. Так, что же ее гложет? Еще какой у нее... Ну вот, ну настолько скандальный человек, да? Вот у нее не получается, понимаете, устроить свою личную жизнь, потому что у нее, ну я бы сказала, ну отвратительный какой-то характер. А может быть, вот даже, знаете, после вас, вот после расставания вашего, у вас довольно непростое расставание было. У нее, может быть, даже испортился в чем-то характер. Если она раньше была, может быть, скандальной, сейчас она могла стать более скандальной, какой-то придирчивой, подозрительной. Ну, то есть она какая-то, ну, знаете, ну, противная стала, честно. Ну, вот я даже не знаю, какое слово подобрать. Ну, хочется сказать, ну такая противная стала, еще больше. Женщина, которая, знаете, она сама по себе, она вообще переполнена и страхами. У нее полно комплексов, она об этом, конечно, не говорит. Но она очень такая женщина, просто заваленная комплексами. Она, знаете, вот она ностальгирует, вот это вот состояние ностальгии, какого-то вот действительно послевкусия, после ваших отношений, да, привкус любви, привкус заботы какой-то, да, которую она не оценила. Она сейчас это понимает, но это она понимает для себя, другим она этого, конечно, не скажет. Но, может быть, самой такой близкой подруге она, может быть, и поведает, что вот, да, упустила такого мужчину.
Но она в то же время знает, что она, ну, не сможет вас вернуть. Вот давайте, если бы она к вам появилась, да, вот что бы было? Нет, вы бы ее отшили, скорее всего. Вот, ну, большинство из вас, да, потому что это общий расклад, большинство из вас просто ее бы отшили, потому что, ну, женщина, которая предает, ну, туда ей и дорога, да, вот именно лесом. Потому что кто предал один раз, предаст и второй раз. Ну, как правило, так и бывает в жизни. Прийти первой, допустим, она не придет. Да, ей хочется периодически. Вот это какая-то ностальгия, да. Вот знаете, ей иногда хочется даже, может быть, с вами пообщаться просто по-дружески, да, вот вспомнить, может быть, ваш голос, да, вашу манеру общения, вот как вы с ней общались. Вот есть какие-то такие вот моменты, да, ну это да, это скорее ностальгия у нее. Но она понимает, что уже ничего назад не вернешь, и так, как было раньше, уже у вас, к сожалению, никогда не будет. И это ее, конечно, ну не то чтобы гложет, да, но она грустит. Она грустит в каком-то смысле, потому что она сама виновата, да. Она сама натворила делов, да. И теперь уже все, поезд ушел, как говорится, и назад уже ничего не вернешь. Поэтому вот такое послевкусие, какая-то грусть осталась у нее, ностальгия, какой-то осадок такой остался, да, что она упустила хорошего мужчину, который ее любил, боготворил, да. Вот, ну, настоящего мужчину. Это еще больнее, когда женщина понимает, что она сама виновата, да. Это как двойной удар, что она могла бы себя вести немного по-другому, и все было бы совсем иначе, да, и семья, либо же отношения могли не разваливаться, и любящий мужчина мог быть рядом и продолжал бы ее любить, да, а я уверена, что если бы вот, допустим, ваша семья или отношения не распались, да, вы бы точно так любили свою женщину, точно так бы вкладывались в нее, да, боготворили, там, ну, чуть ли не на руках носили, да. Вот поэтому она сейчас и грустит. Ну, уже все. После драки кулаками не машут, что сделано, то сделано, но послевкусие от вас осталось. Вот такой был расклад. Немного грустный, наверное. Ну, что ж поделаешь, что сделано, то сделано. Кому понравился расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!